3 декабря Генеральная Ассамблея ООН в 92 году призвала все государства и международные организации сотрудничать в проведении Дня Международного Дня Инвалидов. Это день сильных, устремленных людей. Сегодня концерт пройдет под лозунгом «Мы живем, чтобы нести миру добро и красоту». Сегодня редкий, чудный день, и торжествует сила духа. Уже давно листва пожухла, и зимняя осела тень, но души светлые горят, сияют мудростью и силой, ведь это их глубокий взгляд для всех сегодня самый милый. Они заманчиво чисты, сердца их будто безупречны, и нас цепляет отблеск вечный их непохожей красоты. И мы хотим вам пожелать, чтобы вы нас дальше вдохновляли и каждый миг нас продолжали добром и светом удивлять. Ночь прошла, будто прошла боль. Спи, земля, пусть отдохнет, пусть у земли, как и у нас с тобой. Там впереди долгий, как жизнь, путь. Я возьму этот большой мир, каждый день, каждый его час. Если что-то я забуду, вряд ли звезды примут нас. Если что, прочь уйдет последняя война. Выходи.
Приходите с нами, теплыми словами отогреем наши города. Будет день чудесен, и под звуки песен станем мы друзьями навсегда. Когда-нибудь настанут эти времена, тогда-то мы разбудим землю, а раз сна я верю, что настанут эти времена, давайте всем разбудим землю. Сакрально не смей говорить, пусть оно станет тайной души, лишь алтарь для него сотвори и молись в хрустальной тиши. Ты не броски возьми талисман, запечатай сакральное в нем, не спугнет его циник туман, не оглушит заносчивый гром. Талисман тут у сердца храни и слезами его орошай. Огради от мышиной возни свой бесценный, доверчивый рай. В тишине кромешной весь мир словно стал немой, и как приговор навечно звучит для меня глухой. Стучит летний дождь по крыше, вам трудно меня понять, вот вы бы смогли, не слыша, по жизни своей шагать. Я вроде бы тут, я с вами, но звуков не слышно мне. Шевелите вы губами в пугающей тишине. Бесшумно шуршат листвою беззвучные шаги сапог и лунный ночной порою бесшумно играет рок. Но лучик из сурда царства мне в мир открывает путь. В звучащее государство я слышу уже чуть-чуть. Я слышу уже чуть-чуть.